Таких совещаний, как сегодня, в общем-то, уже за последние годы проходило много очень. Принимались там вроде бы серьезные программы, державные, такие и прочие. Каждые четырехлетия мы принимаем комплексные целевые программы, которые никогда не выполняются. Я хочу сказать о том, что вот сегодня мы говорим о глобальных вещах, а я на примере велоспорта на треке хочу сказать о конкретном. Значит, два года у нас будет отбор идти на Олимпиаду к Лондону. То есть в этом году уже. Значит, по системе, которая там сегодня существует в министерстве, 2,5 миллиона гривен на этот год. Для того, чтобы отобраться на Олимпиаду, надо как минимум участвовать и чемпионат мира, надо как минимум участвовать сейчас во всех Кубках мира полным составом, чемпионат мира и Европы. 500 тысяч гривен один кубок мира. Это Пекин, это Мельбурн, это Колумбия, это Манчестер. То есть вы понимаете, что если мы хотим отобраться на Олимпиаду в треке, то финансирование надо просто-напросто увеличивать, ну, как минимум, в 2-3 раза. Велосипедов нам никто не покупает, только перед Олимпиадой там 4-5 транспорта нам никто не покупает, формы нам никто не покупает. И пошло-поехало. Федерация что может делает? Значит, транспорт мы имеем там, велосипеды последние 10 лет нам помогают спонсоры заграничные, но в этом году и они расписались в связи с кризисом. То есть мы сейчас должны найти возможность, чтобы найти эти велосипеды, даже не последнего качества, найти эту форму, и так далее и тому подобное. То есть я хочу здесь на этом серьезном собрании сказать о том, что программы программами, дай бог, чтобы они заработали с 1 января следующего года вместе с э, законом о физкультуре. Но вот как нам сейчас быть, кто мне скажет. Поэтому я призываю вас к тому, чтобы... Если это возможно, бюджет этого года подправить, если это возможно, с тем, чтобы кажется, можно было в этом году начать отбираться на Олимпиаду.